Продолжаем знакомиться с моей авторской колодой, а именно с картой «Костер». Сейчас рассмотрим ее в сфере духовного пути. Описание моей авторской колоды есть под каждым видео. Итак, символ темной ночи души и мощнейшей инициации он перед вами. Квинтэссенция по этой карте – это личность-проводник, способность находить опору внутри себя, когда мир холоден. Вот что свойственно личности-проводнику. Сила этой личности в непоколебимом спокойствии. Квирент получает духовный вызов. Происходит выжигание эго и очищение от ложного. Главная задача по этой карте – перестать оглядываться на тени прошлого и социальные догмы. Предназначение по этой карте – это трансформация пространства. Вы не боретесь с тьмой, а просто светите, делая ее видимой. Смирение здесь – это не слабость, а высшая форма принятия судьбы. Более глубокий разбор этой карты можно посмотреть у меня на канале. Ссылка на это видео будет либо под названием этого ролика, либо в первом комментарии, либо в конечной заставке. Подписывайтесь, ставьте комментарии, лайки. Жду от вас ответной реакции. Спасибо за внимание. До встречи.